В прошлом году. 35 лет вот лет этим очкам 79 -го года я выступал за сборную украины 46, да. тренер шибакин 79, 79, 79, 79, 21 плюс да, 25 45, 46, 46 лет 46, 46, да, 46 лет очкам 35, 45, 45. это мои это 46, первые я 50, очки 90, 90, 90. я выиграл украину 90, 90. на кубке на чемпионате но я офигеть я знаю, резинка еще практически целая то есть бренд грубо говоря который уже десятилетиями 100 лет будет. Сто лет? Сто лет будет в следующем 2006, году бренду. Вот Охренеть. 26. Это просто капец. Потом второй нюанс. Мы берем, например... Мы берем очки. Маш, ответил наверное, полетим. Мы берем вот эти очки, например, да? Угу. Вот. Берем, делаем отстрел. Министерство обороны. Uh -huh. У них норма, осколочная норма, значит, 200 метров в секунду. Одна маленькая даже вмятинка, uh -huh. просто маленькая вмятинка. Эти очки выдерживают 600 метров в секунду. Uh -huh. Все uh -huh. очки, все очки УЛОКСа выдерживают 600 uh -huh. метров в секунду. Uh -huh. Пулю от мелкашки 20-го калибра uh -huh. они выдерживают. То есть, в принципе, у вас оборонка заказывает вот эти очки? У нас заказывают военторги и люди, которые знают. Войти с этим стандартом мы пока не можем. Почему? Потому что он не соответствует тому, чему прописано. Но все стреляно, и все безопасно, и все выдержано. Приятно удивлен, честно говоря. В ну, реальной в шоке. Военные магазины покупают огромное количество. Покупают огромное да. количество. А почему? Ладно, в следующем видео. Да.